Самуил Маршак. Багаж. Дама сдавала в багаж. Диван. Чемодан. Саквояж. Картину. Корзину. Картонку. И маленькую собачонку. Выдали даме на станции 4 зеленых квитанции о том, что получен багаж. Диван, чемодан, саквояж, картина, корзина, картонка и маленькая собачонка. Вещи везут на перрон, кидают в открытый вагон. Готово. Уложен багаж. Диван, чемодан, саквояж, картина, корзина, картонка и маленькая собачонка. Но только раздался звонок, удрал из вагона щенок. Хватились на станции дно. Потеряно место одно. В испуге считают багаж. Диван, чемодан, саквояж, картина, корзина, картонка. Товарищи, где собачонка? Вдруг видят, стоит у колес огромный взъерошенный пес. Поймали его и в багаж, туда, где лежал саквояж, картина, корзина, картонка, где прежде была собачонка. Приехали в город Житомир. Носильщик, 15-й номер, несет на спине в экипаж приехавшей дамы багаж. Диван, чемодан, саквояж, картину, корзину, картонку, а сзади ведут собачонку. Собака-то как зарычит, а барыня как закричит. Разбойники, воры, уроды, собака не той породы. Швырнула она чемодан, ногой отпихнула диван, картину, корзину, картонку. Отдайте мою собачонку! Позвольте, гражданка, на станции, согласно багажной квитанции, от вас получили багаж, диван, чемодан, саквояж, картину, корзину, картонку и маленькую собачонку. Однако за время пути собака могла подрасти. Где обедал воробей? Где обедал воробей? В зоопарке у зверей. Пообедал я сперва за решеткой у льва. Подкрепился у лисицы. У моржа попил водицы. Ел морковку у слона. С журавлем поел пшена. Погостил у носорога, а трубей поел немного. Побывал я на перу у хвостатых кенгуру. Был на праздничном обеде у мохнатого медведя. А зубастый крокодил чуть меня не проглотил. Конец. Дорогие девочки и мальчики, давайте подумаем, какую из русских народных пословиц
и поговорок мы можем применить к нашему любопытному воробьишке. Любопытной Варваре на базаре нос оторвали. Тому виднее, у кого нос длиннее. Гляди глазами, да не тронь руками. Не тычь носа в чужое просо. Любопытство – не порок? Чего не знаешь, туда и тянет. Всякий кулик в своем болоте велик.